Второй зональный чемпионат по образовательной робототехнике «Робостар» объединил вокруг себя более 80 участников. Помимо нашего города были представлены Баймакский, Белорецкий, Зианчуринский и другие районы Башкортостана. И юные конструкторы, и почти зрелые специалисты показали свои оригинальные технические решения. Каждая работа доказывала, дисциплина, которая раньше воспринималась как атрибут научной фантастики, теперь является частью современного мира. У нас цель привить детям знания по робототехнике, чтобы они шли в ногу со временем, потому что у нас везде уже идет информатизация, автоматизация, и чтобы они имели представление о сегодняшнем нынешнем мире. Особую категорию участников составили воспитанники Центра дистанционного образования для детей-инвалидов. Эти ребята одними из первых включились в освоение новой дисциплины. Возможность стать пионерами образовательной робототехники появилась у них благодаря программе государственной поддержки детей с ограниченными возможностями здоровья, которая повсеместно реализуется на территории нашей республики. Дорогостоящие наборы входят в материальную базу обеспечения детей-инвалидов и достаются им бесплатно. Всем, наверное, известно, что работа с деталями конструктора развивает мелкую моторику, логическое мышление, память, наблюдательность. И вопрос внедрения робототехники в учебный процесс на сегодняшний день, я думаю, что весьма актуален. И мы, учителя, надеемся, что наши дети станут хорошими специалистами и найдут свое место в жизни. Как отмечают руководители, занятия робототехники для воспитанников их центра – это возможность лично поучаствовать в развитии технологий, призванных облегчить жизнь людям с ограниченными возможностями здоровья. Изначально наборы поставляются ребятам в таком виде: отдельно блок управления, миниатюрные приводы и другие детали конструктора. Для того, чтобы заставить все это работать в связке, приходится продемонстрировать силу инженерной мысли. Состязаться участникам чемпионата предстояло в 4 дисциплинах. Роборейс – движение робота в автономном режиме по заданной траектории на время, робофутбол – состязание на футбольном поле в режиме ручного управления, автономные бои по принципу борьбы сумо, а также фристайл – дисциплина, в рамках которой конструкторы пытались удивить публику уникальными возможностями своих подопечных. Многие образцы отличались оригинальностью технических решений и конструировались универсально с прицелом на участие сразу во всех дисциплинах. Студенты Сибайского института, занявшие первое место в дисциплине робофутбол, раскрыли секрет успеха. Специально для участия в чемпионате они разработали свое программное обеспечение. Сначала надо придумать внешний вид, конструкцию, конструктив сам, собрать его из привычных деталей лего, всем знакомых. А потом дальше идет уже дело, так сказать, программистов, которые либо используют программное обеспечение, которое идет вместе с этим конструктором, то есть он рассчитан на детей, поэтому есть специальные программы, их на компьютер устанавливаете, там в такой простой игровой форме собираются программы из кубиков, либо, как мы пошли, более профессионально, мы, соответственно, его, так сказать, перепрошили, то есть улучшили сам вот этот управляющий блок и программировали, соответственно, как нам привычно. Так как нам на нашем языке программирования было доступно больше возможностей, чем в том же самом конструкторе, программе, которая идет вместе с ним. Поэтому, думаю, сможем показать неплохие результаты. Участие в чемпионате для студентов – это в первую очередь возможность проверить полученные знания на практике. Так, студенты технологического факультета воспользовались тактикой распределения обязанностей в команде. Кто-то из ребят отвечал за программирование, другие разрабатывали и внедряли конструктивные решения. В процессе обучения мы научились моделировать, программировать, конструировать. Это основные азы будущих инженеров, я думаю. Поэтому это очень здорово и круто. Отметим, что робототехника попадает под государственную программу мер по поддержке развития в России перспективных отраслей, которые в течение следующих 20 лет могут стать основой мировой экономики. Организация подобных чемпионатов направлена на повышение престижа профессии технической направленности. Ринат Музафаров, Алик Кадыров, Любовь Карпова, телекомпания СТВ.